Здравствуйте, меня зовут Наталья Мачульская, я маркетолог Stone Gallery. По всей России мы поставляем натуральный отделочный камень, который соединил в себе эстетику природных материалов с инновационными технологиями по его укладке. Камень от Stone Gallery можно использовать как в интерьере, так в экстерьере и ландшафтном дизайне. В 25 представленных коллекциях есть камни с различной текстурой и рельефом, цветом и формой. По опыту могу сказать, что натуральный камень придает дизайну динамику и создает эффектное впечатление. Stone Gallery создает философию нового пространства. Натуральный камень вызывает ощущение безопасности и комфорта. В нашем шоуруме вы сможете прикоснуться и почувствовать энергию камня и выбрать тот, который ответит вам взаимностью. Хотим рассказать вам об уютном загородном шале, в котором использовался натуральный камень от Stone Gallery для облицовки камина. Заказчикам захотелось воплотить мечту о настоящем домашнем очаге, и это удалось сделать благодаря дизайн-проекту и качественным отделочным материалам. Камин установлен в центральной зоне и является главным акцентом первого этажа. Облицовка сделана натуральным сланцем коллекции Аварим и создает эффект настоящей замковой кладки. На самом деле каменные плитки толщиной всего 2-3 см, а углы сделаны из цельных элементов. Несмотря на высоту кладки, а здесь порядка 5 метров, Stone Gallery гарантирует качество и безопасность и предоставляет сервис по укладке камня под ключ. Коллекция Аварим использовалась также и для облицовки цоколя дома. В дополнение к декоративной функции облицовка цоколя выполняет ряд практических задач. Это защита фундамента от атмосферных воздействий, утепление, защита от загрязнений, и натуральный камень с этим отлично справляется. В проекте использованы цельные накрывные элементы, изготовленные по индивидуальному заказу. Это придает завершенность архитектуре дома и акцентирует внимание на его особенностях. Узнать больше о наших коллекциях вы сможете на сайте stonegallery.ru.